Всем привет, парни! Вы как всегда на моем канале, а я рад вас приветствовать. И сегодня у нас будет интересное видео очередное по бензопилам Дружба. Ну там немножко штиль еще затронем. Вот, так что усаживайтесь поудобнее и смотрите этот видос. Вот. Значит, что хотелось бы рассказать. Многие мне пишут, как лечится болезнь бензопилы Дружба и Урал, когда проскакивает стартер при запуске двигателя. Ну, всем известно, слизываются вот эти шлицы, к которым мы сейчас вернемся. Также изнашивается сам кожух улитки заводной. Тоже сейчас мы вернемся к ней. Вот. Ну и что? И недостаточное расстояние между храповиками, зацепляемыми коленчатого вала и стартера. К этому тоже мы сейчас вернемся, подойдем. А также некоторые вопросы, которые вы мне пишете, я, как обычно, отвечаю на видео на своем. Хочется передать всем огромный привет. Особенно Владимиру Петрову, который часто мне пишет, ставит лайки. Ну и, собственно, как и все вы. Очень приятно, парни. Радостно, что вы пишете мне такие хорошие комментарии, например, как «Давай, интересно очень, снимай, вообще здорово посмотреть там». И про деревню смотрят, и про магнитофоны. Сейчас начнется сезон, вон, видели, Куртец мне подогнали. Спасибо Игорю Синичкину. Вот, за такой подгон. Настоящая поросячья кожа, такая мощная. Вот буду в этой куртке гонзать на мотоцикле. Значит, что, отхожу, как всегда, от темы. В преддвериях, так сказать, мотосезона будет видео по мотоциклам обязательно, потому что пишите мне, по возможности отвечаю на ваши вопросы. Буду снимать видео, даже, наверное, разберу вот этот мотор и немножко там покажу кое-что. Ну, так как разбирать мне нечего, больше мотоциклы у меня все на ходу. Вы все видели, я заводил их, вот буквально недавно видео там было. Вот сейчас уже плюсовая температура, в принципе, и все можно спокойно. Сейчас только ледок сойдет с дороги, и можно уже дать коксу. Вот. Что еще по вопросам? Да много чего пишете, парни. На самом деле все прочитать просто нереально. Бывает, что ничего не пишут, а бывает просто завал залазишь на канал, а там ужас какой творится. По возможности всем отвечаю или видео. Вот. Ну, в общем, ладно. Начинаем видос, а вы смотрите. Сейчас я камеру так, как всегда, подставлю по-бомжатски. Как всегда, знакомая обстановка, знакомая бензопила, Дружба 4, Электрон. В общем, смотрите. Вот, кто не знает, конечно, большинство знает. Вообще, парни, очень приятно, что еще эти пилы работают у многих людей. Сейчас я, кстати, поеду еще за одной такой привезу. Мне там мой любимый зритель хочет подарить. Неподалеку от меня живет. Вот, значит, смотрите, вот этот стартер, вообще вот эти стартера считались самые надежные, вот эти оранжевые, первые, с первых пил с Дружб. Я почему говорю, потому что этим опытом поделился мой дяденька, который отработал этими пилами всю свою жизнь практически, живет в деревне тоже, вот. Значит, смотрите, вот этот храповичок изнашивается, а последние стартера вообще стали делать полное вообще, не знаю, не хочу это слово говорить, плохие, назовем так. В общем, внутри стоит маховичок, вот в этом стоит алюминиевый, как уже рассказывал, вот в этот, это я новый покупал стартер, вот эта вот пластмасска, вот. Видите, это пластмасса, парни. Вот я пару раз дернул и все. В общем, изнашивается вот это. Не спешите разбирать стартер, если у вас шлицы вот эти плохие. Сейчас покажу, как их можно восстановить. С помощью болгарки или же маленького напильника надфиля. Вот. Ну, мой чудо-фокус, как всегда. Не ругайтесь, камеру новую купил, еще одну. Так что буду скоро снимать. Ну и также восстанавливается храповичок вот этот вот. Видите, да? В двигателе, который находится на коленчатом валу. Сейчас покажу, как он восстанавливается тоже. Ну, как можно, так сказать, взбодрить его и оживить. Значит, сейчас мы достану. Я вот такая у меня есть шкатулочка. Ну, или как ее лучше назвать, не знаю. Для всякой всячины бензопильной.
Много таких шкатулочек. Вот видите, у меня тут все для дружбы. Конденсаторы всякие, там фильтра, штуцера и так далее и тому подобное. Вот. Значит, где он у нас? Где-то. Вот он в снятом состоянии. На старых бензопилах с контактным зажиганием, парни, вот здесь резьба мелкая идет. А на новом, уже которые идут без контактного зажигания, резьба идет больше. Шаг резьбы у маховика внутри. Так что вот смотрите сами, пацаны. Если будете вот так вот задумайте поменять, не подойдет с электрона на эту, если маховики разные. Так, ну ладно. Сейчас возьмем мы болгарочку с вами вместе. В общем, смысл какой, парни? Смотрите. Вот эти вот шлицы. Давай, лови меня, фокус. Фокус, ты где? Не там, где надо. В общем, вот эти шлицы можно поправить с помощью болгарочки. Ну, заточить их ровненько, снять кромочку, и они будут у вас как новые. И зацепление будет гораздо лучше. Если боитесь болгаркой, потому что на некоторых болгарках обороты бешеные, но у меня они регулируются. Маленькая болгарочка, сейчас покажу. Вот, то есть можно совершенно спокойно поправить вот эти вот зацепляемые поверхности, так сказать. Вот сейчас мы вот так вот оттопырим. Болгарку я уже тут приготовил. Вот она. Сейчас покажу. Ставлю. Вот у меня тут колесик. Ну вот видно, да? Я на троечку ставлю обычно. Что-то не фиксируется курок. Сейчас. Ну ладно. Вот, братцы, вот что у нас получилось. Сейчас мы сфокусирую. Вот смотрите. Я очень доволен результатом. То же самое можете сделать и вы. Ну, немножечко сноровочки. Если работаете болгаркой, то крепче держите ее рукой. Или же вот эту можно зажать в тесочки и аккуратненько болгарочкой работать. Но, опять же, говорю, в целях безопасности, потому что болгарка — это очень опасный инструмент, сам ее боюсь. Вот. То есть у вас вот стоит в двигателе на маховике храповик. И здесь, вот смотрите, что у нас получается, видите? Какое сочленение здоровское. Вот болгарочкой я поправил. И совершенно, так сказать, обалденно происходит у нас зацепление. О, видно, да? То же самое делаем и на вот этом маховичке. Не маховичке, храповичке. Маховичок, храповичок. Уже заговорился с вами, пацаны. Вот. И все, у вас все работает. Классно идет зацепление. Далее. Проблема номер 2 с этим.
Если проскакивает, ни для кого не секрет, что шли вот такие шайбехи. Вот они. Вот эти шайбочки, значит, короче говоря, подкладываются под вот этот храповичок. Тем самым, выдвигая его наружу, и зацепление становится сильнее. Ну, так выражусь таким языком уж, как говорится. Понятно, да? То есть спокойно можно поправить любой храповик. Раньше это делали напильником, сейчас есть болгарка, чтобы не шмурыгать напильником. Вот, кстати, в дружбе вот в этой я этим самым и занимался, вот на этом храповичке. То есть здесь уже тоже, так сказать, немного восстановленный он. И все отлично работает. То же самое можно сделать и на Урале. То же самое можно сделать и на Дружбе. И на, короче, где вот такой механизм зацепа, везде это можно сделать. Вот, что еще хотелось бы рассказать. Ладно, от Дружбы мы отходим. Ну, понятно, это мы разобрали беду. Что еще? Что-то меня спрашивали. По поводу сальников уже рассказывал, что шлицы на корзинке. По поводу сцепления говорили, что цепь постоянно крутится. Цепь крутится постоянно, это бич этого, так сказать, сцепления дружбовского, постоянно его ведет. Ну, да, можно отрегулировать, чтобы было все четко. Ну, честно говоря, ребят, это бензопила уже не 1000 раз я говорил, что это музейный экспонат, который я не пилю, а чисто вам, чтобы поснимать и глаз свой порадовать. Вот, как бы мне это не надо. Сцепление ставят, и знаю, там ураловское как-то переделывают, ну, заморачиваются. И цепь не крутится, потому что ураловская гораздо достойнее сцепления. Вот. А это вот даже стартер дергаешь, то есть и уже цепь прокручивается. Вот. Надо колечко поменять, кольца есть эти новые, все можно отрегулировать, но чуть позже, парни. Когда я вот куплю сальнички на нее, займусь ей, поменяю сальнички на ней, потому что уже все, ну там, корзинка мокрая, корзинка, муфта обгонная, уже мокраое сцепление, и поэтому это говорит о том, что идет пропуск смеси, и не очень это хорошо, и подсос воздуха. Теперь вернемся к этой пиле, парни. Ну, снял я тут как-то, что-то мы рассказывал про фильтр. Короче, мне там понаписали, что пила это, мягко говоря, нехорошая. Что вот этот фильтр это ее бич. Что там, значит, на нее запчасти такие же по цене, как и на Husqvarna, и там на все остальное. И вообще, короче говоря, и пилить ей только там, я не знаю, сучки. Вот. Ну, парни, давайте каждый останется при своем мнении. Это вот пила какого года? 16-го года. Не смотрите, что она такая чистая. У меня все чистое. Потому что я регулярно чищу, протираю. Вот. И даже Husqvarna, который вот у меня тоже, кстати, есть Husqvarna, там на видео посмотрите, который там уже лет, наверное, 15, в таком же состоянии, вот она чистенькая совершенно. Хотя перепилил уже там поршневая дохлая на ней. Вот. Вот. Ну так что я хочу сказать-то. Пишут мне мои зрители, что и по 20 кубов пилят этими пилами, то есть и по 10 лет они у них работают. И с таким фильтром, и ничего у них не происходит, ребят. Ну, ё-моё, вот из моего окружения, всех, кого я знаю, у всех тоже есть Husqvarna, там, Алемайки, там, и так далее, и тому подобное, чемпион, но у всех есть также МС-180 штиль. Это о чем-то говорит. И когда спрашиваю, как пила, он говорит, да вообще ничего не делал. Серега говорит, ничего не делал. Там, ну, может быть, один раз там за 10 лет карбюратор снял, дунул. Все. Также писали мне про штилевское масло, что можно там любой, там классификацию масел мне написал один мой зритель, там чуть ли там, я не знаю, таблицу мне составил. Это ваше мнение, ребят, лейте хоть М8, мне по барабану. Я просто говорю, что заливаю я, как бы, ну и делюсь таким дружеским советом с вами. Потому что производитель, как говорится, не дурак, чтобы свою технику губить. Ну, соответственно, у линейки штиль очень интересно, есть масло, как бы, пропорции, если ты, как говорится, профан, не шаришь там,
тебе тупо дают пузыряшку, берешь из-под омывайки, хорошо споласкиваешь пластмассовую канистрочку 5-литровую, откручиваешь этот фумфырик, сворачиваешь, заливаешь в канистру, и все, у тебя все, смесь готова. То есть вообще спокойно просто. Или же, если тебе не надо, допустим, 5, да, а надо, так сказать, 2 литра. Также с дозатором есть у них. Я уже показывал, видео у меня есть там. На 2 литра нажал, перелился в бачок, 2 литра залил бензина. Вот, очень удобно, практично, как говорится. И вот, не знаю, как у кого-то там в городах, вот на эту пилу у нас у официалов поехал, взял все что угодно. От болтика до коленвала, так сказать. Все есть, все совершенно. А если ты сам не умеешь, ты отдал пилу и к вечеру ее забрал рабочую. Отдал там рублей 500, ну 1000. Вот, и все. Вот и все, парни. Вот что. И Husqvarna, когда у меня накрылся, курок отломился, я ездил, искал по всему, я не знаю, чуть ли не Подмосковье, нигде нету. На заказ привезли не тот, не подходит. Что я там буду, новую деталь перетачивать, переделать? Можно, конечно, было сделать. Вот и вся разница, парни, вот и все. Ну, ничего не могу сказать плохого про Husqvarna. Очень хорошая пила тоже. У меня она работала и до сих пор работает, уже повторюсь. Вот, видите, вот после последней чистки, вот, ну нету здесь опилок, парни, нету. Также мне писали еще, вот я говорил, вот видите, вот сюда вставил, где забор идет. Сейчас мы вот так вот отсюда опилочки. Я вставил сюда вот войлок. Мне написали, будет смесь богатеть и так далее. Ну как она будет богатеть, если это вот эта ткань, вот она. От нее отрезал, от старой вставил. Что там богатеть? Ладно. Сейчас мы открутим свечку. Вот видите, да, я ничего не откручивал, все грязно. Кстати, вот самому интересно. Ну и где? Где черная свеча? А? Кто там мне писал? Усирался. Вот. Отличный бело-коричневый нагар. Точнее коричневый. Такой светленький. Вот сейчас фокус нажму. Вот. Вот и все. Ничего там не богатит. Так что, парни, делайте смело. Вот если вы ставите губку или отваленка отрежете войлок, тогда да. Тогда у вас, может быть, и будет плохо, мало будет воздуха, будет много бензина. Вот. Тогда, может быть, да. А с этим ничего не будет. Берете старый фильтр от 180-ки, отрезаете кусок от него, вставляете вот сюда, можно вклеить аккуратненько, и все. И никаких проблем нету. А мелкий опил там вот, который я тогда показывал, если вы пилите острой цепью, его там будет 0, как говорится, х10. И все будет четко работать. Проверено, парни. Не вру. Врать мне незачем. Мне никакой штиль там, ничего никто не платит, ни за какие там рекламы. Это чисто мое субъективное мнение. И надеюсь, многие с ним согласятся, потому что очень многих эти пилы. И парни напиливают ими по 20 кубов дров. И уже десятилетиями работают. Меняют только шины, звездочки там, ну понятно, пильную гарнитуру. Вот. И все четко работает. Ну, не знаю. У каждого свое мнение, как говорится. Спорить с вами не буду. Многие также живут в деревне, работают этими пилами. Не каждый себе, да, я, конечно, понимаю, что лучше 361 взять. Машина-убийца, вообще она валочная пила, хреначить дрова. Но не каждый себе может позволить пилу за 40 тысяч. Правильно? Я считаю вот так вот, ребят. Что еще по этой пиле рассказать? Ну, там пишите, я вам покажу, расскажу. Я ее уже 100 раз тут замордовал, все показал, вам перебрал. Там не одну даже такую пилу. Сравнение делал новых, старых, в общем. Еще мне часто пишут, штиль делают в Китае. Да, штиль делают в Китае. Вы знаете, Samsung тоже делают в Китае. Сейчас все делают в Китае, парни. Там завод, штиль, поступает комплектующий.
Ну вот парни просто вот собирают их китайские руки робота. Вот и все. На качестве это никак не отразилось. И не надо гнать, я там смотрел видео тоже на ютубе. Дяденька разбирает такую новую пилу и говорит, вот, угасла. Делают потому что в Китае. И даже по съемке я определил, что, ну, по поршню, что ее просто тупо перегрели или же не было масла. Там есть у штиля такая картинка и нарисован поршень, где задиры. Вот. И сразу можно определить, из-за чего это произошло. То есть перегрев, а перегрев чаще всего происходит от некачественного масла, про которое я вам так часто и говорю. Вот и все. Недостаточно смазочная пленка, сдирает цилиндр, все, пошло-поехало там. Ну, у меня пока что такого не было. Слава богу. Вот. Такое у нас было сегодня видео, ребятки. Надеюсь, вам было интересно посмотреть на все это дело. Да, карбюратор старого образца стоит. Вот. Без болта регулировки. Заметили уже, да? Вот. Ну, в общем, такой был видос сегодня. Сейчас мы еще там пробегусь. Расскажу что-нибудь бегло вам быстро. Вы там пишите, как говорится, в комментариях. Все, теперь вы знаете, как восстановить храповик, запуск на бензопиле. И, в общем говоря, все. Пишите, редуктор я разберу обязательно еще, покажу вам, и по редуктору писали мне. Еще расскажу все интересного. Все, всем пока. Удачи, ставьте палец вверх, у меня новое интересное видео.